Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Екатерина, и я сертифицированный консультант компании доTERRA. Сегодня я вам расскажу про смесь эфирных масел, которая должна быть в каждой семье. И это смесь эфирных масел Breeze. В ее составе содержится масло равенцара, фееричной мяты, чайного дерева, лавра, эвкалипта и других масел, которые помогают нормализовывать нашу дыхательную систему. Это эфирное масло прочищает легкие, бронхи и помогает во время респираторных, вирусных заболеваний и простуд. Также у нас, например, в семье лайфхак, у моего мужа поленоз случается у нас весенний. И помимо того, что мы используем антигистаминную тройку, лаванда, лимон и мята, на грудь наносим и дышит он через ладошки вот этой вот смесью, которая помогает как раз-таки не образовываться там слизи, не чихать и так далее. Еще эта смесь помогает не храпеть. К примеру, вы можете перед сном настроить себе атмосферу в комнате таким образом: проветрить помещение, включить диффузор с несколькими каплями бриза и окунуться вот в такую вот теплую негу под одеялом, а вокруг вас будет вот эта морская свежесть. Так что, дорогие друзья, я вам желаю здоровья, пользоваться настоящими, чистыми, природными эфирными маслами и вспоминать о том, что вы можете окунуться вот в этот вот прекрасный природный бриз в любое время, добавив капельку этого масла в ваш диффузор.